Вот мы такие комнички купили. Вот этот для Семёна. Вот. Он поел тут мясо, потому что его тут живот болит. Он еще маленький, он скоро вырастет. А вот тут здесь Ванечка. Мы скоро увидимся на канале Тимофей. Вот. Сейчас мы сидим на кухне, потому что у нас сегодня дистанционное обучение. Сам там занимается. Пошел там себя с камерой посматривать. И вот такой вот Семен залез. Вот так трясти можно. Вот такое можно. Вот такое смотреть. Вот такое можно смотреть. Подпишитесь на наш канал, и мы увидимся на канале.